Находимся мы сейчас в городе Немиров Винницкой области. Не могли не заехать тут неподалеку. Тоже такое историческое место. Это особняк, бывший особняк графини Щербатовой, построенный в 1900 году. А сейчас здесь располагается санаторий «Авангард». Главный корпус этого санатория располагается именно в этом бывшем особняке графини. Пойдем посмотрим, как сохранился в наше время особняк графини, и увидим эту замечательную территорию. Говорят, что это была грандиозная территория, грандиозный парк с озерами, скульптурами и всякими интересностями. Пошли посмотрим. О, тут замечательно, даже схема есть. Сзади административный корпус, то есть мы сейчас где-то вот здесь, и нам вот это, я так понимаю, ПВ, это вот это центральное здание графини Щербатовой. Вот аллея перед нами как раз смотрит на дворец графини. Сейчас мы подойдем поближе. Перед нами бывшее имение графини Щербатовой. Огромное здание, сохранившееся в естественном своем виде, таким, как оно было, получается, 120 лет назад. Построено в 1900 году. Кто же такая графиня Щербатова? Графиня Щербатова – это правнучка третьей жены графа Потоцкого. Третью жену графа Потоцкого звали София. Именно ради нее и был построен всем известный Софиевский парк в Умани. Очень большая есть история. После смерти графа Потоцкого у него было несколько жен, и очень была длинная история, как делили имущество. Я не буду сейчас это длинно рассказывать, всю эту историю. Я расскажу только вот самое интересное, что София построила себе этот дворец в очень прекрасном месте, тихом, спокойном, огромный парк. И кроме того, впервые, наверное, в истории в здании были подведены, так скажем, уже современные коммуникации. Здесь было электрическое освещение. Здесь на крыше этого здания находится огромная оранжерея. Даже есть плантации ананасов. Вот. Оранжерея покрыта очень толстым слоем стекла, который выдерживает, ну, не знаю, сейчас, наверное, нет экскурсоводов, но выдерживает вес человека. То есть туда экскурсии водят, и люди могут ходить по крыше, по стеклянной крыше этой оранжереи. То есть представьте себе, сколько лет прошло, 120 лет прошло, да, а уже тогда была вот такая технология, что делали стекло, которое выдерживает вес человека. Не просто там стеклышко, да, как у нас там в Киеве на мосту Кличко, которое 3 раза уже билось, а здесь выдерживает многие-многие годы. И все это управлялось автоматическими системами. Система полива была, освещение. В общем, куча всяких новаторских фишек было в этом здании. Идемте посмотрим вокруг него. Может, нам удастся зайти. Какие красивые левики спят. Красивые. Они не просто открыты, они спят, понимаешь? И они из мрамора. Это мрамор. Правильно? Я так понимаю, что судя по фактуре. А сейчас вот подойдем. Лікувально-діагностичне відділення. Ну, что ж тут непонятного? Да, так оно и есть. Вы видите, какая красота, и скромно, в то же время без такой какой-то помпезности здание построено.
графиня Щербата строила этот дом под себя. На этом месте раньше стоял дом, построенный ее дедушкой Болеславом Потоцким, но она решила все это снести и построить тот дом, который она хотела. Какая-то тоже табличка. Пойти почитать, что там пишут. Закрывайте, пожалуйста, двери. То есть они открыты? Ну, все закрыто. Все закрыто. Все закрыто. Тут ничего не видно. Стоят какие-то типа фитнес-зала. Что-то такое типа фитнес-зала. Да, кабинеты. И больше ничего нету. Ну, причем это интересно. У этого входа есть металлические ручки. Значит, сюда ходят достаточно часто. Тихо. Чак, уйди оттуда. Стороннему особо вхід заборонено. Так вот, ну, пробуем тут. На морду ты сейчас маску, если тут есть. Не, все закрыто. Все закрыто. Пошли. Очень жаль. Скорее всего, из-за карантина санаторий не работает. И даже не пройти, никак не договориться внутрь. Было бы очень классно. Особенно, вот, как я говорил, там сверху этот оранжерея под стеклом. Было бы просто круто туда заглянуть сверху. Новые корпуса санатория прямо перед вами. И правее едальня и какой-то тоже древний этот самый старая башенка. Ну, к сожалению, карантин, везде карантин. Хоть в Киеве, хоть в Немирове, хоть в Тульчине. Поэтому не удалось нам попасть внутрь. Говорят, красиво, безумно. Все сохранилось местами в том же стиле, что и было при графине. Но, увы, и увы. Можем только судить с высоты и снизу по внешнему виду. Парк огромный. Парк здесь строился по аналогии с дендропарком в Умани. Так что вы можете себе представить, 40 гектаров площадь, огромнейший парк. Вот. Но хотелось, конечно, попасть в здание. Вот. Так что на этом все. Мы были в Немирове, в графстве графини Щербатой. Щербатой. Графиня. Да не. Чекининцы, как это замок. Короче, у Щербатой были.